Так вас национальные уходят на прогревочный круг, потом они должны выстроиться. Номер 87. Укорнись, откорется. Больше дыму, больше газу. Больше газу, меньше ям. Ушел, обогнал. приехали погулять за наших друзей. Много, много из них участвуют здесь. Также, в особенности, Лиза Черная очень так, хороший пилот, класс. Ярик Лунев. Да, Также Антон Казинец. Антон Казинец, да, очень хороший пилот. И мы приехали посмотреть, он обещает быть интересным. А как часто вы вообще посещаете такого рода мероприятия? Я только второй раз. Первый раз это был первый этап, да? да 25, 25, мая. Тоже Юля меня ну, позвала, сказала, у нее тут друзья. Вот я только начала со всеми знакомиться. А вот это уже второй раз, к сожалению. Еще два этапа я пропустила. Этап Но я очень рада, что сегодня приехала. Э, я у меня в Ярослав. Э, с города Кировограда учусь в кибернетическом колледже в первом курсе. Ты давно принимаешь участие в этом спорте? Да, начал первый раз, сел 8 лет, попробовал. И как бы получилось, и начали дальше заниматься этим. А какие успехи у тебя уже сейчас? Ну, на чемпионате Украины мы сразу начали есть, там успехи. Там, в принципе, тяжело было, очень тяжело бороться, потому что для этого нужно много денег, и это все как бы зависит от финансов. Если больше бюджета, то вам уже не так будет сложно бороться с лидером все от бюджета зависит а да, так были конечно четвертые места третье, пятые ну по-разному чтобы вот именно заниматься так вот этим серьезно это нужно во-первых желание во-вторых э, как бы ну не куча денег ну деньги понадобится с... Немало. И хорошие карт приобрести, начат накатываться. То есть и желательно это делать все с лет 8-7. То есть чем раньше начнете, тем лучше будет накатывать. Если... Сколько примерно стоит карт? Ну, хороший. в зависимости от какого класса. Допустим, как у меня сейчас, э то ну брушный с половиной тысячи евро это в зависимости от комплектации какого года шасси какого года рама пара